Мамин труд я берегу, помогаю, чем могу. Нынче мама на обед наготовила котлет и сказала: слушай, выручи, покушай. Я поел немного, разве не подмога? Не мешайте нам сейчас, Симка сочная у нас. Я и мама, мы вдвоем управляемся цепьем. Я звучу пятишка, куплена и мишка. Мама вешает мою, а еще батишкину. Сохнут тушки и маки, а другой две хозяйки. Любят лошади овес, обожает мясо пес. Хочет сыр стащить мышонок, лист капусты съесть зайчонок. Но я скажу вам прямо, все люблю, что сварит мама. С папой мы давно решили маму в праздник удивить. Мыли, гладили, варили и, конечно, удивили. Что об этом говорить? Мама похвалила нас и уборкой занялась.